Вик, привет. Привет. Что делаешь? Да ничего. Проходи. Что делать Телевизор будем? смотришь? Да. На, переключай. Давай это. Давай. Сделай погромче, пожалуйста. Вик. Слышишь этот звук? Какой? Стук. Что это? Мне страшно, Эля. Давай поищем. Господи, где она? Где Где-то страшно. Мне кажется, он там. Идем проверим балкон. Пошли скорее. Жди меня здесь, я сейчас. Хорошо, я буду здесь. Вик, только недолго, пожалуйста. Хорошо, мне самой страшно. О, Господи, Вика! Как открыть балкон? Как открыть балкон? Вика! Господи, как его открыть? Он не открывается. Yes! Вика! Вика, Господи, ты где? Вика, ты где? Вика! Вика! Вика, ты где? Где она? Господи, где она? Вика! Вик, Вик, это не смешно. Плохо так шутить. Где же я еще не проверила? Точно, над кроватью. Быстро. Быстро побежала. Господи, она где-то там. Вика, Вика, Вика. Вот ты, Вика. Вика. Вика, Вика, Вика. Вика. Вика, что с тобой? Вика, что с тобой? Я только помню, как я пошла на балкон, меня кто-то схватил и утащил. И все. Дальше я как-то оказалась под кроватью. Господи, Вик. Погоди, мне кажется, должны быть хоть какие-то подсказки. Пойдем. Да. Вика, если какие-то подсказки есть, то они должны быть где-то здесь. Согласна. Так, я проверила везде, кроме кровати и шкафа. Давай, Шкаф. ты подкрой. Вик, Что? Вик, Тут где? И что это? у тебя была такая книга? Нет. А что Look. там есть? Look Better in Jeans. На первой странице какое-то письмо. Давайте прочитаем. Тут написано «Мама, мама, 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 мама». Писала Александра. Она была принцессой и обучалась грамоте с 4 лет. Было сложно, однако Саша трудилась без перерыва, в мечтах стать идеальной. Она забыла, что такое детство. Об этом и жалела ее няня Алиса, сидя у детской кроватки Саши. Саша редко проводила время с друзьями и только училась. Пока она не выучится грамоте, будет только работать, говорил отец Александры, когда ее звали на прогулку. Саша мечтала стать хорошей принцессой, но больше всего она мечтала о друге, который был бы ей верен. И в один прекрасный день
Ей захотелось обзавести таким другом. Она вышла за порог замка, ушла в лес, чтобы найти какую-нибудь милую бродячую собачку. Там она потерялась, и ее больше никто никогда не видел. Что это значит? Я не знаю. Это про Погоди. Сашу какую. Что там еще? Тут какие-то тоже записи. А вот Тут, тут, наверное, дневник Саши? да, Или ее сестры, друга, может. тут какая-то зарисовка какого-то человека. А дальше пустые страницы. А точно ли они пустые? Там что-то спрятано. Мне кажется, там что-то есть.